Так, это ко мне пришла посылка с сайта Тему. Это китайский сайт. Доставляет очень быстро в Норвегию. Приходит это уже, то есть не нужно дополнительно растамаживать. Поэтому обычно люди тут подсели и стали заказывать всякую ерунду. Ну, иногда попадаются очень полезные вещи. Что у нас тут, например? Это, сейчас я посмотрим. Это у нас устройство для носа. Я попробую его использовать, чтобы не храпеть, так как мой муж на это жалуется. Потом расскажу, помогает или нет. Посмотрим. То есть, будет, по идее, это будет лучше дышать ночью. Так, что у нас дальше? Коробочка. В коробочке что-то тяжелое. Надо посмотреть. Так, здесь у нас... Я догадываюсь, конечно. Так, у нас здесь будет... Что у нас здесь так? Похоже, я поняла. Это похоже на штатив. То есть я заказывала специально штатив для того, чтобы снимать видео. Это у нас подставка. Я так понимаю. Сейчас откроем, посмотрим. Да, подставка. И это у нас сам штатив. Потом разберусь, как нужно крепить. Вот. Как выяснилось потом в процессе, не хватало одной детали. Будем вот думать, как ее заменить. Так, что у нас со штативом, все понятно. Будем смотреть, что у нас дальше. Дальше у нас, так, я вижу, это у нас тапочки. Надвигается зима, и так будут мерзнуть мои ноги, особенно пол холодный. То есть камин, все это здорово, тепло. Так, чудные тапочки. На вид очень даже приличные. Камин греет, а пол ледяной. Так, что у нас здесь? Это шприц-дозатор большой. Так как у меня кошки, периодически мне нужно дать какое-то лекарство, поэтому я шприц такой заказала. Это у нас карандаш, я так понимаю, для бровей. Решила я попробовать, потому что красить брови, ездить куда-то, это не всегда получается. Так, что здесь у нас? Сейчас увидим. Ой, это я покупала специально зеркальце на телефон, чтобы делать как селфи-камеру. То есть это получается, прикрепляется зеркало к телефону на обратной стороне, и можно снимать себя на заднюю камеру и, то есть, представлять, куда смотреть. Это очень удобная вещь, хочу попробовать. Так, дальше что у нас? Так, это я заказывала не себе, а для дочери. У нее длинные волосы, и она использует иногда специальное приспособление для кудрей, чтобы сушить. Вот, надо попробовать будет, то есть, чтобы это бигуди или там специальные такие палочки, что сушатся через фен. Надо попробовать, посмотрим. Так, что у нас еще здесь осталось? Вот это я... что это у нас? Я думала, что это будет там и оксиген-аппарат, а оказывается, это только чехол. То есть я немножечко ошиблась. То есть это просто чехольчик для оксиген-аппарата. Ну, куда-нибудь его, не знаю, придумаю, куда использовать. То есть я как не учла вот этот нюанс. Так, что здесь у нас? Здесь у нас... Так. Ага, вот эта штучка мне понравилась. Это будильник на кухню. То есть маленький такой чайничек. Можно выставить там 5-10 минут. То есть когда что-то варишь или жаришь. Очень удобно, потому что я все время пропускаю макароны. Так, дальше. И это тут у нас, пожалуй, последняя вещичка. Не знаю, будет ли это удобно. Специально заказала для того, чтобы собирать шнуры, как не шнуры, кабели, вот эти от электричества, от разных приборов, чтобы их можно было смотать, и они не болтались по полу. Ну вот тоже не знаю, посмотрим, надо попробовать, как это будет получаться. И все.